Уважаемые коллеги, дорогие гости, приветствую вас в пресс-центре Международного информационного агентства «Спутник». Сегодня мы проводим пресс-конференцию организаторов 8-го фестиваля народного и сценического искусства «Танцуй и пой, моя Россия», в рамках которого в Сухуми 13 октября пройдет гала-концерт «Дружбы. Моя Абхазия, моя Россия», о котором мы поговорим с нашими уважаемыми гостями, которых я с удовольствием представлю. Это министр культуры Республики Абхазия Даур Вадимович Кове, а также заслуженный артист Российской Федерации, народный артист Республики Марий Эл, заместитель председателя правительства Республики Марий Эл, председатель Марийского регионального отделения Союза театральных деятелей России Константин Анатольевич Иванов, а также заслуженный артист России, лауреат премии «Душа танца» и «Национальное достояние» Айдар Мирсаитович Шайдуллин. Так, дорогие гости, еще раз вас приветствую. Я думаю, начнем со стороны гостей. Уважаемый Айдар Мирсаитович, этот фестиваль проходит уже в 8-й раз. Как изменился его масштаб и значимость за эти годы? И почему подобные проекты, на ваш взгляд, важны именно сегодня? Добрый день, уважаемые коллеги, друзья. Я с большим чувством радости сейчас приветствую вас. И то, что очень здорово, что наш фестиваль масштабируется. И на сегодняшний день мы находимся в Республике Абхазия. Спасибо, Даур Вадимович, спасибо, Республика, за то, что приняли этот фестиваль. И я надеюсь, что мы сегодня отсмотрим эти замечательные коллективы республики и определим победителя, который поедет в Государственный Кремлевский дворец 5 декабря 2025 года на финальный гала лауреатов уже нашего фестиваля. Фестиваль образовался в 2017 году и проходил поначалу как смотр государственных академических коллективов нашей страны и ближнего зарубежья. Далее, по прошествии некоторого времени, мы обратили внимание на то, что популярность его росла, количество заявок превышало немыслимые какие-то размеры, и, в общем-то, мы решили пойти уже в регионы, и каждый год это новые регионы, порядка 5-6 регионов, где проходят отборочные этапы фестиваля, проходит образовательная программа, лекции, мастер-классы, круглые столы. И, собственно говоря, в регионе отбираются уже 2 коллектива, которые приглашаются в Кремлевский дворец на финальный гала лауреатов. От лица организаторов, конечно, хотелось бы поблагодарить Президентский фонд культурных инициатив, ФГБУК «Росконцерт» за помощь, поддержку, которую оказывают эти организации нашему фестивалю. Благодаря им, конечно же, масштаб фестиваля кратно увеличился, и возможности тоже. И в этом большая заслуга этих организаций. Спасибо. Что касается Республики Абхазия, мы здесь впервые. И я надеюсь, что экспертный совет по достоинству оценит мастерство и какую-то вот эту вот кавказскую, наверное, да, силу коллективов, которые принимают участие. Ну, собственно, все. Спасибо, Айдар Мирсаитович. Даур Вадимович, насколько важно для Абхазии быть принимающей стороной такого фестиваля? Считаете ли вы, что этот фестиваль может стать неотъемлемой частью культурного календаря Абхазии?
Да, спасибо. Добрый день, дорогие друзья. Рад вас приветствовать сегодня в Республике Абхазия. Ну, Айдар Мирсаитович достаточно широко раскрыл историю вообще образования этого фестиваля. Вот, и сегодня можно констатировать, что фестиваль можно назвать уже международным. Вот. На самом деле, что касается проведения в Абхазии подобного рода фестивалей, конечно же, для нас это очень важно. Мы говорим о сотрудничестве с Российской Федерацией. В первую очередь для нас очень важно сотрудничество в сфере культуры. Это сотрудничество, оно длится уже не один год, и оно наращивает свои темпы, и мы каждый год стараемся как можно больше нового привлекать сюда, в Абхазию. Поэтому то, что сегодня фестиваль начинает работу здесь, в Абхазии, я все-таки выражаю надежду, что это станет очень хорошей, доброй традицией. Вот, и мы сможем каждый год проводить эти мероприятия также здесь, в Абхазии. И, конечно, сам факт того, что финалисты будут выступать на основной площадке в столице Российской Федерации, в городе Москва, конечно же, это очень знаковая история, и для наших коллективов, я уверен, это будет очень трепетно и почетно. Но еще раз я хочу выразить огромную благодарность сегодня и Константин Анатольевич, вам, в первую очередь, Айдар Мирсаитович, всем организаторам за то, что это мероприятие сегодня стало возможным для проведения в Абхазии. Мы не один месяц, скажу откровенно, занимались этим вопросом, да, потому что все новое, оно требует какой-то определенной подготовки, но, слава Богу, все хорошо. И сегодня наши друзья здесь, в Абхазии, и сегодня в 18 часов в стенах Абхазского драматического театра пройдет гала-концерт. Но до гала-концерта у нас на различных площадках будут проходить мастер-классы, которые будут давать именитые люди, профессора, профессионалы своего дела. И я уверен, для тех, кто посетит сегодняшние мастер-классы, это и наши студенты, и преподаватели, но на самом деле это даст для них очень серьезный такой импульс для развития дальше. Поэтому, дорогие мои друзья, еще раз хочу вас поприветствовать, поблагодарить, и, пользуясь этой возможностью, обращаясь к нашим зрителям и слушателям, хочу пригласить всех сегодня в 18 часов прийти в драматический театр на гала-концерт дружбы, который будет у нас сегодня проходить. Спасибо. Константин Анатольевич, вы представляете здесь целую республику Марий-Эл. Как участие в этом фестивале помогает продвигать культуру марийского народа, и что конкретно вы привозите на абхазскую землю в этом году? Секундочку, переставим микрофон. Добрый день всем, спасибо за вопрос. Но прежде всего хочу поблагодарить своего коллегу Эдуарда Владимировича за такую многомесячную работу и хорошую организацию, потому что действительно, когда вот с Айдаром Мирсаитовичем мы приняли решение, что «Танцуй, поймай, Россия» фестиваль, который в нашей стране, в Российской Федерации завоевал сегодня просто невероятную популярность, и то, что мы выезжаем в регионы, региональные этапы, по 5-6 регионов у нас проходят этапы. Вот в этом году у нас уже была Республика Марий-Эл, совсем недавно, неделю назад, даже меньше, мы были в Севастополе, проводили региональный этап, и везде очень большое количество коллективов. Могу сказать, я как художественный руководитель региональных этапов, с приходом «Танцуй, поймай, Россия» в Республику Марий-Эл, мы каждый год открываем региональный этап именно в Ишкарале, уровень коллективов, участников очень сильно растет. То есть это опыт, и вот Эдуард Владимирович сказал о мастер-классах выдающихся деятелей культуры и искусства нашей страны, это действительно подтягивает, это возможность выйти на сцену самодеятельным коллективом одновременно с профессиональными коллективами. То есть это уже идет насмотренность такая, они смотрят, они видят, это такое своего рода продолжение мастер-классов. И уверен, что сегодня, да, у нас новый этап начинается у фестиваля «Танцуй, поймай, Россия», это уже международный этап, и вот Эдуард Владимирович правильно сказал, уже можно сказать международный фестиваль, да. И счастье и радость, что это происходит именно в Абхазии, в стране, которая настолько дружна с Российской Федерацией, мы очень дружим, наши культуры
всегда были вместе, наши страны всегда вместе. Моя особая радость, что год назад мы здесь были уже с Марийским балетом, буквально через дорогу в филармонии выступали. Я сейчас увидел филармонию, у меня аж приятные воспоминания. Мы давали балет «Ромео и Джульетта», благодаря поддержке, опять же, Росконцерта. Было большое событие для нас. Ну и сегодня вновь быть в Абхазии, счастье и радость. Уверен, что сегодня и концерт пройдет хорошо, и мы много-много увидим хороших коллективов. Кстати, прошлый фестиваль «Танцуй, пойма Россия» в Кремле в гала-концерте принимали участие коллективы из Абхазии. Даур Владимирович, вы, кстати, принимали активное участие для того, что ваш коллектив тогда приехал к нам. Вот это уже такое, знаете, сложившиеся, хорошие, теплые, добрые, дружеские отношения и как коллегиально друг друга поддерживаем. Вот это, наверное, самое главное, что нас действительно объединяет и делает нашу культуру сильнее, и наши возможности еще больше раскрываются. Айдар Мирсаитович, расскажите, пожалуйста, о программе сегодняшнего гала-концерта, на что обязательно стоит обратить внимание зрителям, и будут ли какие-то особенные номера или творческие сюрпризы? Уверен, что сегодняшний концерт пройдет на очень высоком уровне. Здесь и легендарные коллективы из Республики Абхазия. Это Государственный академический ансамбль песни и танца Республики Абхазия. Это совершенно уникальный, замечательный коллектив детский «Аурашья», с творчеством которого я познакомился, прикоснулся еще будучи в Казани, совершенно случайно на самом деле. Меня пригласили в жюри одного конкурса танцевального, и вот там я увидел этот коллектив и просто влюбился в него, потому что совершенно уникальный, замечательный коллектив. Также будут представлены и другие республиканские коллективы. Со стороны Российской Федерации зрители сегодня увидят очень классный коллектив, на мой взгляд. Это Государственный ансамбль песни и танца «Алан» из Республики Северная Осетия. Это познакомиться с творчеством совершенно уникальной певицы, обладательницы самого высокого голоса, занесена в Книгу рекордов Гиннесса, это Светлана Феодулова, народная артистка России Надежда Крыгина сегодня исполнит также народные песни. В общем, сегодняшнее мероприятие, я считаю, что будет на очень высоком уровне и очень интересным. Ну вот, собственно, так. Планируете ли вы в рамках визита пообщаться с юными танцорами Абхазии и как мэтр, что бы вы хотели им передать? Конечно же, наш фестиваль, он открытый. И мы всегда в процессе проведения образовательной программы, в процессе проведения отборочных этапов, в процессе проведения гала-концертов мы абсолютно открыто общаемся и с педагогами, и с танцорами. И зачастую это общение переходит потом в некие такие, в большие дружеские отношения. И фестиваль «Танцуй, пойма Россия» это семья, это большая семья, где основанная на взаимном уважении, поддержке. И, конечно же, то, что мы сегодня находимся в Республике Абхазия, я надеюсь, что республиканские коллективы также войдут в эту нашу большую дружную семью. Константин Анатольевич, как руководитель Союза театральных деятелей, видите ли вы потенциал для развития фестиваля, например, в том, чтобы он мог бы в будущем включить в себя программу театральных постановок, основанных на фольклоре, или, может быть, какие-то иные направления? Да, здесь могу сказать, как председатель регионального отделения Союза театральных деятелей Республики Марий Эл, как секретарь Союза театральных деятелей России, что действительно дружба между театрами, театральным сообществом, она очень крепка. Вот буквально в прошлом году, в ноябре месяце, Русский драматический театр Абхазии был на гастролях у нас в Марий Эл.
Театр очень хорошо прошел, действительно отзывы у зрителей, колоссальный отклик имеется, и уже есть договоренность между руководителями театров, чтобы у нас были обменные гастроли. Здесь уже, конечно, нам в помощь Росконцерт с программой «Большие гастроли», международная часть. Вот. Здесь, конечно, очень хотелось бы нам пригласить, и мы обязательно это сделаем, Национальный театр к нам на гастроли, на фестиваль «Маяту», который будет проходить у нас осенью 2026 года. Это финно-угорский фестиваль финно-угорских театров, но мы его уже как 3 года сделали открытым и приглашаем коллективы из других регионов и даже из стран в данном случае. Поэтому уверен, что здесь огромное, большое вообще поле для, сказать, деятельности и сотрудничества. Уж с Дауром Владимировичем мы договоримся, уверен, что какие-то взаимовыгодные, хорошие такие партнерские отношения у нас будут найдены. И главное то, что, повторюсь, и как поддержка Росконцерта, фестиваля, и гастрольной деятельности нам позволяет сегодня делать такие проекты. Даур Владимирович, в продолжение того, что сказал Константин Анатольевич, как вы видите, как влияет сегодня межрегиональное взаимодействие культурное с Россией на культурную жизнь Абхазии и какие в целом у нас планы на ближайшую перспективу по расширению культурного взаимодействия? То, что сейчас отметил Константин Анатольевич, раз мы говорим о театрах, я хочу сказать, что у нас в планах в 2026 году провести театральный фестиваль. Это то, чего мы ранее не проводили. Понимаю, с какими сложностями организационными можем столкнуться, но при всем при том понимаем, что наши коллеги, друзья окажут нам поддержку и в организационном плане в первую очередь. И мы хотим провести такого рода мероприятия здесь, в Абхазии. Я думаю, оно будет достаточно востребованным, и у нас есть некие такие амбициозные планы сделать этот фестиваль, наверное, ежегодно. Посмотрим, как получится, но все-таки выражаю надежду, что мы сможем найти какую-то свою изюминку здесь, в Абхазии, для проведения этого фестиваля. А что касается взаимодействия, конечно же, оно необходимо, оно есть, мы его наращиваем, я об этом говорил. Только что прозвучало предложение от Константина Анатольевича нашему национальному театру приехать на фестиваль в Мариэл, это очень важно. Мы периодически приглашаем сюда, если мы говорим о театрах, наших коллег с Российской Федерации. Это и обменные гастроли, которые у нас происходят. И, кстати говоря, я здесь, пользуясь случаем, хотел бы также выразить огромную признательность Министерству культуры Российской Федерации. Крайний раз, когда у меня была встреча в министерстве, мы договорились о том, чтобы включать наши абхазские коллективы в гастрольный план, так называемые большие гастроли. И для нас это очень важно, потому что это дает нам на самом деле возможность показывать свою культуру народам России, и также коллективы из Российской Федерации прибывают сюда. Поэтому планов много, на самом деле планов много, и все они направлены на то, чтобы как можно больше рассказывать о культуре своих народов нам друг другу. Потому что, наверное, только через призму культуры, в первую очередь, можно выстраивать и дружеские отношения, и все остальное все-таки должно строиться на платформе культуры. Я думаю, что это будет такое наше общее мнение коллег. Поэтому да, мы планируем 2026 год, что он будет у нас достаточно насыщенным. Спасибо, Даур Владимирович. Айдар Мирсаидович, хотелось бы углубиться в саму структуру фестиваля, в то, как подбираются коллективы, кто может участвовать, какие этапы конкурса, и он длится круглый год или какие временные рамки в себя включает. Спасибо. Фестиваль наш включает в себя несколько этапов. Начинается он с заявочной кампании. Заявочная кампания — это что значит? Это значит то, что потенциальные участники заявляются, заполняют определенную форму, отсылается видео
аудиоматериал. И далее экспертный совет обрабатывает это, как бы отсматривает и уже принимает решение допустить этот коллектив или этого исполнителя на очный этап или не допустить. Как правило, в среднем количество заявок с каждого региона превышает более 200 заявок, и из этих 200 заявок как бы экспертный совет отбирает только в среднем 25-30 коллективов или исполнителей для того, чтобы отсмотреть это на очном отборочном этапе. И уже в процессе отсмотра на очном этапе принимается решение пропустить 2 коллектива с каждого регионального этапа для финального гала лауреатов в Государственном Кремлевском дворце. Эти коллективы также поощряются денежной премией, всевозможными наградами. Более того, мы их ведем какое-то время, приглашаем их и на другие мероприятия, принять участие, те, которые мы проводим. Также проходит образовательная программа на фестивале. Это и лекции, я уже говорил об этом, не буду повторяться. Лекции, мастер-классы, круглые столы. И, собственно, 2 коллектива примут участие в гала-концерте лауреатов в Кремлевском дворце и будут награждены денежной премией и определенными призами. Вот такова структура. Уважаемые коллеги, да, вопрос, пожалуйста. Есть вопрос, да, скажите, пожалуйста, сегодня у нас первый этап Абхазии, из каких регионов были поданы заявки? Да, вот из каких регионов, понятно, что это будут абхазские коллективы, но какие регионы еще будут представлены сегодня? Давайте я отвечу на этот вопрос. Помимо Республики Абхазия, заявки были поданы из Краснодарского края, из Ставропольского края, Ставрополья. Это я уже говорил, и Северная Осетия, это близлежащие регионы, которые, в общем-то, находятся не так далеко от Республики Абхазия, собственно, и это очень приятно, то, что на этап в Абхазии подались и наши российские коллективы тоже. Вот это здорово. И вот это вот как раз свидетельствует, наверное, о том, что взаимодействие культур Республики Абхазия и культуры народов России, вот это вот все будет на нашем фестивале. А есть, может быть, у вас данные, сколько артистов будет сегодня в гала-концерте? Порядка 250. Порядка 250 человек примут участие сегодня в концерте в драмтеатре. Константин Анатольевич, Айдар Мисраилович уже отметил абхазский коллектив Аурашья. Хотелось бы узнать ваше мнение, как вы видите творческий потенциал Абхазии, может быть, кого-то из участников хотели бы тоже выделить. Здесь в данный момент я как раз хочу увидеть концерт для того, чтобы открыть для себя коллективы и действительно дать, вот как Айдар сказал, о том, что не просто участие в Кремлевском дворце, а это дальше еще ведем эти коллективы, приглашаем на другие региональные этапы, потому что в каждом регионе у нас также после регионального этапа есть гала-концерты, и выступить, я думаю, что коллективы из Абхазии в регионах России, это тоже будет интересно. Кстати, вот сейчас сижу и думаю, мы неделю начинаем сегодня в Абхазии, в Сухум, а завершать будем в Ульяновске. В субботу-воскресенье у нас, пятницу-субботу у нас региональный этап будет в Ульяновске, да, то есть такой вот широта нашего фестиваля. И вот Айдар не сказал, что фестиваль проходит у нас осенью, для того, чтобы уже к декабрю месяцу, а вот в данном случае это 5 декабря гала-концерт в Государственном Кремлевском дворце,
в Москве, действительно собрать вот эту команду, которая будет представлять наш вот 8-й фестиваль. Это всегда очень пышное, большое событие, огромное количество коллективов. Кремлевский дворец начинает кипеть какой-то такой жизнью невероятного творчества, встреч, когда съезжаются все коллективы, когда съезжаются художественные руководители, директора, которые многие из них многие годы не виделись. И вот они встречаются, рассказывают, делятся мнениями, где-то завязывается сотрудничество, хореографов приглашают к себе на постановки. Вот это как раз та миссия фестиваля «Танцуй, пойма, Россия», не просто собрать коллективы, выступить и разойтись, а именно такую игра в долгую, вот то, что называется развитием культуры и искусства по-настоящему. Уважаемые коллеги, наше время подходит к концу. Коротко, если можно, в преддверии гала-концерта, что бы вы хотели пожелать зрителям? Зрителям или участникам? И зрителям, и участникам, какие эмоции вы рассчитываете здесь подарить? Лично я, конечно же, участникам хотел бы пожелать удачи, успеха, чтобы не волновались. У нас добрый фестиваль. Здесь никто никого не критикует и только поддерживает. Поэтому, уважаемые участники, желаю вам успешно и так, как вот вы репетируете, так и выступить сегодня. Ну, немножко добавить, наверное, эмоций, поскольку это концертная история. Что касается зрителей, которые придут сегодня на гала-концерт, я бы, конечно, хотел прежде всего пожелать здоровья крепкого, семейного благополучия, счастья и превосходного настроения. Спасибо. Спасибо, коллеги. Может быть, по два слова завершим. Я присоединяюсь ко всему сказанному Айдаром Мирсаитовичем. На самом деле фестиваль, вот здесь было правильно отмечено, очень такое емкое слово, да, фестиваль добрый. И этот фестиваль, он направлен на то, чтобы коллективы не просто выступили, а познакомились, вот, в первую очередь, и в будущем имели возможность как бы приезжать друг к другу и радовать своим творчеством жителей тех республик, в которые они приедут. Вот. А что касается пожеланий, конечно же, для артистов сегодня это в первую очередь, вот правильно отметил Ардар Мирсаитович, это не волноваться и успеха. А для зрителя, ну, наверное, зрителям пожелаем сегодня хорошего настроения и фантастического вечера. Поэтому спасибо еще раз хочу сказать нашим друзьям вот, за организацию этого сегодняшнего мероприятия. И пожелать действительно нам всем всего самого наилучшего. Пожалуйста. Я тоже присоединяюсь ко всему сказанному, исполнителям, сегодняшним участникам вдохновения. И подарите радость зрителям и себе прежде всего, потому что выход на сцену – это всегда радость для любого артиста. А зрителям, и в том числе потенциальным зрителям, которые сейчас думают идти сегодня в национальную драму, не идти на концерт, даже не раздумывайте. Собирайтесь и приходите, потому что ту эмоцию, которую вы испытаете, она вам надолго запомнится, и вы столько и чувств, и эмоций испытаете, и это действительно будут они только положительными. Ну, до встречи сегодня в 18 часов на концерте. Уважаемые коллеги, дорогие гости, спасибо, что нашли время принять участие в нашем сегодняшнем диалоге. А я напоминаю, что сегодня в Сухуми состоится гала-концерт «Дружба. Моя Абхазия, моя Россия». Уважаемые коллеги, дорогие зрители, я с вами прощаюсь. До новых встреч.